Нарада, присвячена питанням роботи міського господарства зимовий період, розпочалася з поздоровлення з нагоди дня місцевого самоврядування. Заступник міського голови Костянтин Бєліков вручив ряду працівників грамоти виконкому міськради. На імені мера нашого городу я поздравляю всіх награждених роботників міцного з цією високою наградою. Глубоко безджені, що ця награда тільки є авансом для напряженого плодотворного труда. на благо территориальной громады и жителей города Криворога. Основной темой рабочей нарады было теплопостачание. Как мы наблюдаем, с 1 октября этого года уже отопительный сезон начат и проходит стабильно. Без каких-либо особых осложнений, либо массовых отключений. Сегодня все вопросы, которые проходят в городе, в том числе касаемо предоставления услуг по теплоснабжению населению города и юридическим лицам, мы сегодня видим, наблюдал уже на протяжении последних двух месяцев, что отопительный сезон проходит стабильно. И самое главное, все потребители обеспечены качественным теплоносителем, качественным условиями. Да, сегодня возникают в рядовом порядке какие-либо незначительные отключения, либо вопросы, связанные с устранением мелких недостатков, возникших в процессе прохождения отопительного сезона, но они решаются все в течение срока, не более 12 часов. Інших питань велику увагу приділили газопостачанню, догляду за прибудинковими територіями та вивезенню сміття сьогодні. К сожалені, практика свідлюс така, що мусор зачастую складіруються. или в большинстве случаев складируется мимо контейнеров. Поэтому есть убедительная просьба и обращение к самим потребителям сегодня складировать исключительно мусор, в том числе и листву, и габаритный мусор, исключительно в контейнера для вывоза этого мусора и своевременно. Ведь когда мы сегодня видим, что весь мусор находится в контейнерах, своевременно выполняя графики предприятия «Экоспецтранс», которые предоставляют жителям нашего города такие услуги по вывозу бытовых проблем, в таких местах сегодня нет. Поэтому сегодня мы оцениваем прохождение отопительного сезона стабильно – все предприятия работают в круглосуточном режиме, что очень главное, обеспечивая круглосуточное решение всех вопросов, которые возникают в процессе прохождения.